и братья и сестры, великий пост приближается. И вот сегодня, в эту неделю, когда вы услышите отрывок из Евангелиста Луки о а Мудре вам хорошо, конечно, известный, ему, как бы так сказать, для гармонии поставлено из второго послания апостола Павла к Тимофею. В прошлое, в прошлое воскресенье мы читали отрывок из первого послания, если вы обратили внимание, а сегодня из второго. Если посмотреть на оглавление книг Нового Завета, то вы увидите, что первое и второе послание к Тимофею рядом стоят. И так, такое впечатление, что они два письма, написаны вот одно за другим, но на самом деле... Там прошло немало лет между первым посланием и вторым. И если первое послание Павел пишет еще в первых узах, то второе послание он уже пишет буквально незадолго до казни. То есть он пишет о том, что он испытывает опыт, все его оставили, он уже выступал на суде дважды. Вот. И при втором его выступлении не было никого, кто бы поддержал его. Он приближается к моменту, когда ему придется пережить еще и богооставленность, потому что это для всех для нас а, обязательный исход. Мы должны это пережить, потому что смерть, отделение от Бога, она вследствие первородного греха, она должна быть изжита и доведена до своего финала. Такая ему цена. Вот, и это опыт всякого человека. И вот э, Павел э, наставляет, он говорит Тимофею, э, дает ему наставление о праведности, на самом деле. Вот э, сегодня мы услышим этот наш вечный текст э, на неделю о мытаре Фарисее, о том, что двое пришло помолиться, и и Фарисей, вот и Фарисей. Э, как бы, так сказать, сам себя прославлял, вот, говоря о том, как он праведен, вот, и что не такой, как мытарь, а мытарь сам себя осуждал. И финал будет таким, что Господь скажет, это три и Господь скажет мне что этот последний мытарь вот, уйдет более оправданным, нежели фарисей. То есть он не сказал, что мытарь будет оправдан потому что мытарь только начал свой путь к покаянию для чего собственно говоря и предназначен Великий Пост это наш путь к покаянию однако оправданием является не то, что человек находится на пути вот. а когда он придет к необходимой цели то есть когда будет принесен плод покаяния вот этот кающийся мытарь он еще плода покаяния не принес. Он его, может быть, принесет. Но если бы принес, то он бы, наверное, перестал бы быть мытарем, и мы бы уже о нем увидели его этот результат его в другом качестве. Но пока это не так. Поэтому так и сказано. Более, чем то. Фарисей тоже не осужден до конца, несмотря на то, что в нем нет никакого покаяния, он даже еще не пытается это делать. Но о нем не сказано, что он осуждённо, сказано просто, что он менее оправдан, нежели омытый. И вот как бы противовес какой-то мере для, для балансировки, потому что у нас вообще-то принято, если так вот э, невдумчиво читать, что вообще э, примером для всех является мыты, а антипримером противоположного плана является фарисей. Ну, вот но в действительности это не совсем так, как вы слышали, если вот эти вот оттенки этих слов, которые использованы в притче, будут осознаны, то вы увидите, что дело стоит не вполне так. И вот этот отрывок, который мы слышали. Обращенный к Тимофею, а ты последовал мне в учении. То есть, когда фраза строится так, а ты, то это некий антитезис. А где же тезис? Он такой. Вот вначале Павел говорит Тимофею этому еще молодому пресвитеру, старшему пресвитеру. В Эфесе же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбные, непримирительные, клеветники, невоздержанные, жестокие, не любящие добра, предатели, наглые, напыщенные, более сластолюбивы, нежели боголюбивы имеющие вид благочестия, силы же его отрекшиеся. Таковых удаляйся. Это призыв а, хранить так сказать, чистоту, почти что в ритуальном смысле. Если ты видишь нечистое, то не иди в нечистое, потому что наше слабое благочестие в, этом, а, в этой нечистоте оно развратится. И тут никаких вариантов нет. То есть видишь нечистоту, удаляйся. Павел говорит, что вот это все, о чем он рассказывает, это не в будущем будет. Это будет при жизни Тимофея. Может, Павел уже не доживет. Но а, Тимофей доживет точно. То есть это никакое не отдаленное будущее, не конец света, чтобы никто не думал. Вот. Это самое настоящее. И вот такие люди будут окружать этот крохотный островок благочестия. И если его не сохранять, то тогда все пропадет. То есть в определенном смысле поведение фарисея, который, впрочем, чувств покаяния, и это мы осознаем, но человек, который делает все, прибегает, так сказать, исполняет законы, делает все возможное для сохранения этой своей, так сказать, ритуальной чистоты, не может быть осужден до конца. То есть он, конечно, упрещен, как вот мы уже говорили, но до конца не осужден. И вот как раз Тимофеев, который является не просто старшим, но еще и пастырем, он образец. На него смотреть будут. Вот. Ему положено от всего такого обращаться и никуда в такие места не погружаться. Потому что, несмотря на то, что у Тимофея есть прекрасный, так сказать, задел, он сытмальство, как мы сейчас увидим, был научен о благочестии. Он знает Писание с пяти лет. Он ходил в Ешиву, вот, как это положено каждому еврейскому мальчику. Вот. Однако не положено и будучи христианином, и будучи оправданным смертью и кровью Христа. Вот, не положено погружаться во всю вот этот развратный мир, который и продолжает на самом деле враждовать и не спровергать все наши слабые попытки сохранить свое благочестие. Вот, таковых удаляйся. Ну вот дальше уже понятно его этот антитезис. А ты последовал мне. Вот. «Мне учение, житие, расположение вера, великодушие, любви, терпение в гонениях, страданиях поспешит меня в Антиохии, Иконе и Листрах». Это все ссылки на книгу Деяний, которую вы, в общем, как-то там представляете себе. Там, где Павла гоняли, где его били. А в Листрах, это как раз город, где родился Тимофей, и он там сыграет свою роль немаловажную в этой истории Павла побили до смерти. То есть его побили камнями, и потом подумали, что он помер. Вот, его вынесли за город и бросили просто. Вот. Его Тимофей нашел. Вот, и он его, так сказать, излечил. Вот. То есть он не умер, оказалось, что он, там были признаки жизни. И он сохранился. Тимофей, надо сказать, один из самых преданных Павлу <coughs> людей. Он Подобно Луке следует за ним буквально по пятам, потому что действительно он ему за отца. То есть это пасторское послание, вот, и эти обращения, которые мы находим, мы видим с вами, Чада Тимофея, то есть дитя мое, да, оно не просто такое ритуальное такое обращение, когда там, например, человек облеченный в определенном положении использует определенную лексику, но для ней больше ничего особенного не стоит. За Павловым, за, за отношениями с Тимофеем много стоит, вот, поэтому действительно он для него сын. Вот. И надо сказать, что сын этот был ему совершенно предан, хотя сказать, на последнем суде и на его казни он не присутствует. Но Павел испытывает его присутствие на удалении. Поэтому он пишет ему письмо и рассказывает ему, как он страдал от того, что все его покинули. Вот, и он остался один. Но, видимо, воля Божья была такая, чтобы Павлу эту чашу выпить до конца. Вот. Не останавливаясь как бы на, на этом, вот э, мы продолжим э, чтение этого отрывка по-русски. Вот, каковы гонения я перенес и от всех избавил меня Господь и Господь избавит его и от этого ужаса погружения в смерть потому что Павел на небе вот. да и все желающие жить благочестиво обратите внимание что именно благочестиво то есть а, чтить, а, чтить праведный закон следовать, следовать этим предписаниям закона неформально, но по совести, то есть исполняя его не буквально, как фарисеи, но по совести как, христиан, как христиане, потому что сердце человека, сердце христианина, живой Бог, который сам себе закон, и он точно знает, делаешь ты закон, или ты им пренебрегаешь, что бы ты там ни делал снаружи, там может казаться совсем замечательным паренькой, а внутри там куча навоза. В сердце, делая правду, человек может рассчитывать, он знает на самом деле, когда Бог эту правду видит, и когда он подтверждает эту что он эту правду видит, тогда человек в самых жестоких обстоятельствах испытывает глубочайшее удовлетворение. Это, когда мы с таким сталкиваемся, то мы начинаем не понимать природы а этих людей. Почему так? Ну, вот. Как странно, что человек, находящийся в каких-то жесточайших обстоятельствах, ведет себя как-то э, несоответственно с нашей точки зрения этим обстоятельствам, а почему-то испытывает какой-то странный подъем духа. Это как раз тот случай, ну, конечно, в том случае, в каком действительно это отвечает этим моим предпосылкам, вот, он действительно испытывает э, божественное присутствие. И это то, чего никогда с тобой не будет, пока ты не примешь те вызовы, которые э, нам сам Господь Бог предлагает А Вот это отличает так сказать, от подлинного праведника от того, кто родит, рядится в одежде праведника. И дальше. А ты пребываешь в том, чему научен, и что тебе уверено, зная, кем ты научен. Ну, вот э, Павел э, не хочет здесь сказать, может кому-то так покажется, что он имеет в виду себя, потому что он действительно его учитель. Вот, но Павел имеет в виду не себя. Ну, вот. Зная, кем научен, если бы, если бы он так хотел сказать он бы сказал в такой, такой форме, чтобы не было никаких сомнений. Он не называет имени, а вот он оставляет, имя неназванным. И не потому, что ему стыдно назвать свое имя, чтобы это никому не показалось какими то чрезмерными претензиями. Он о Боге говорит, о Господе Боге, о Иисусе Христе. Вот. На Но очень в конечном счете делая правду, всякий такой христианский праведник учится от Бога. Вот. И тогда мы видим Его именно и ценим эту именно и драгоценность в Нем, а не о том, что Он, скажем, какой-то особо ученый или как-то еще. Вот. Но это правда жизни. Она подтверждает, что наша надежда вот, и наши, так сказать, глаза наши и слух нас не обманывают. Вот. Что мы ищем Бога и видим Его проявление, на пусть не в себе, но в Нем, вот, в этом достойном человеке. Но для того, чтобы таким стать, нужно пройти весь путь. Вот. Это длинный путь. Он с детства такой, этот Тимофей. Вот. И это большая ценность. Нельзя ему там где-то там тереться среди всяких нечистот и тратить этот свой божественный дар, потому что он перестанет слышать и не будет научен. А так он такую возможность имеет и ею богатеет этой возможностью. При том же ты из детства знаешь священные писания, которые могут умудрить тебя во спасение, во спасение веру во Христа Иисуса. Он из детства знает, и я вам уже говорил, потому что он родился в смешанной семье, несмотря на то, что семья была отец его Эллен, а мать его и бабка, которую упоминает Павел, обязательно были иудейками, ну, вот, он а, научен именно... Именно в традиционном смысле, в Ветхом Завете, он такой, не такой, как христиане из язычников, которые обычно Ветхого Завета не знали в ту раннюю эпоху. Это было не так легко. Вот, наступят другие времена, и это изменится. Но тогда в первом поколении христиан это не так. Вот. А этот знает. И в этом смысле это большая ценность вот, для всех его членов церкви, где он поставлен пресвитером, что знает. Вот. Он научит делать закон, вот, и отец его Элен тем замечательным, хотя он обычно и не упоминается, просто упоминается о том, что есть, вот, что он не препятствовал этому, так сказать, такому, такому образу жизни своего сына. И дальше. Павел говорит, все Писание богодушновенно и полезно для научения для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Все Писание это имеет в виду, в частности, Писание Ветхого Завета Такса. Вот. вот да будет совершен Божий человек и ко всякому доброму делу приготовлен. Вот такое нам, вот такое нам на назидание на неделю мытаря и фарисея.